Днем 16 октября в Московской области России произошел пожар на военном аэродроме Чкаловский. Как сообщает телеграм-канал 112, на территории аэродрома загорелось административное здание, там проводят эвакуацию. Огонь вспыхнул на крыше Г-образного сооружения, пожару присвоили второй ранг сложности. Его площадь составила 800 квадратов. На месте происшествия работают экстренные службы. Отметим, что военный аэродром Чкаловский расположен в 30 километрах от Москвы на окраине города Щелково. Кроме того, утром 16 октября в Подмосковье расстреляли замкомандира воинской части. Как сообщает телеграм-канал ШОТ, ранее он воевал в так называемой зоне СВО. Отмечается, что неизвестные расстреляли его машину в деревне Миленки Солнечногорского района. Мужчина погиб в автомобиле. По данным телеграм-канала, возбуждено уголовное дело по факту убийства и незаконного оборота оружия. Как пишет телеграм-канал «База», по подозрению в убийстве офицера в Подмосковье предварительно разыскивается серый Mitsubishi Outlander. По данным источников, убийца выпустил в военнослужащего 8 пуль.